У нас был сегодня так со стоми. У нас был сегодня ложный так стоми. А это был ускоренный так стоми. давайте еще раз ложный. Из другого. Ускоренный так со стоми. Да, это шесть

Практически без ощущения, девочка в тюрьме. Зип, пип, таля, зип, таля. Так. Лап, ви-паля, ви, па. Что у нас было еще? С возвратом. Двойноложный так со с возвратом. Да, вот это вот. Соответственно, можно сделать... Вернуть девочку в позицию Или как-то по-другому. Спи, спин. Еще. А, со спином. Угу. Лап. в лап лап лап, лап. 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 можем крутить том что мы можем крутить девочку использовать верхние ручки после этого. Да, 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 вся основная идея, то, что я держу локти близко, да, и стараюсь как бы минимизировать длину руки. Потому что вот на обычном движении, да, я могу уходить на далеко, на далекую руку. Если это как бы текстом, если вращение, то у меня перемещение снижает, уменьшается, да, и остается в основном. Да. Да, то есть я постараюсь вращаться и оставлять руки вот. И суровое мужское <с> да. Вот, очень важно тут найти вот это ощущение, при котором вы можете хорошо вращаться. Это потом работает. И тара, и тара, лам, а, да, это, вы можете это делать вместо завтрака. Да, просто, просто каждую фигуру, в каждую фигуру вставлять. Просто найдите это ощущение, что вы можете перекладывать руку за спиной. Это очень забавно, так никто не делает. Это простейшая штука, она очень классная. Да. Все, большое